Да будет дождь сейчас уже. Это Шон? Он смотрит так внимательно, потому что у меня его мячик. А мячик для него это все. А глазочки у него недобрые. Да. Кинул меня в мяч. А страшно. Только выношу все это. С каши выношу. Отдай мячик. Отдай мячик, Шон. А где твой мячик? А ты смешной, Шон. Моська у тебя. Ты хочешь, чтобы я тебя кинула? Или ты сам себя хорошо кидаешь? Да. Вот чуть меня не... Чуть меня не уронил. А поймать тебе слабо было? Вислый язык. Слабо было, да? Надо было, чтобы меня испачкать. Ну давай я тебе кину. Кидай мячик мне. Кидай мне мячик, я тебе кину. Ты жадная собака. Шон, жадная собака. Давай мячик. Давай мячик. Нет? Ты мне не хочешь дать его? Да, вот такие. Опа, есть. Тетка. Тетка. Есть. Хвастается. Хвастается Шон. Шон хвастается, что поймал мяч. А мяч. Мяч у Шона. Язык помещается рядышком с мячиком. И нос, и глаз Шона. И вот это весь Шон. С мячиком. Дождь пошел. Дождь идет. Футболист. Я скажу, какой футболист Шон. Это Шон снизу. Это вот язык его. Его никогда никто не снимал снизу. Это первый раз его съемка снизу. Как выглядит Шон? Снизу. Ай, Шон. Ай, Шон. Какой он красивый. Длинношерстный кобель. Вот такой. С этой стороны не ты, а вот этот кусок остался. Не глазоньки у нас недобренькие. Я, не пишу, тихо. Я смотрю, кривали за 13, тут там 3 глазки. Да какие глазки. Это его носик. Боже, два крана. Вот такой вот Шон. Гонят это дело. И когда они заселят людей, кто-то уже снесет. Шон и его мяч. Они это все обсуждают. Смешной такой. Более смешной собаки я не видела. Хотя очень-очень кажется таким суровым. Но добрее, чем он, я еще собаки не видела. Шон, где твоя улыбка? Ах ты какой, красавчик. Он с собой играется.